Кстати, если у кого-то скрипят петли на Audi, Volkswagen машинах, Volkswagen Group, то в основном идет скрип не из втулок, а идет скрип от вот этой пружины. Обратите внимание, она такая уже более ржавая. Так вот, если вы побрызгаете вот сюда ВДшечкой с легонца, скрип в 70-80% просто сразу же уйдет.